Иранская баллистическая ракета была сбита в воздушном пространстве Турции. В Анкаре предупреждают, может быть и ответный удар. Сбитый иранский истребитель в воздухе, потопленные корабли и обломки иранского «Шахеда» с маркировкой «Герань-2» в Дубае. И это только 5-й день войны США и Израиля против Ирана. Премьер-министр Испании Педро Санчес ответил Трампу: «Не стоит играть в русскую рулетку. Россия обвиняет Америку в эскалации и обеспокоена ударами вблизи своих дипломатических зданий в Иране». Тем временем российская элита в срочном порядке покидает страны Ближнего Востока. Не будет дружбы, не будет электрики. Фицо объявил о расторжении контракта на экстренные поставки электричества Киеву. А теперь об этом подробно и по делу. Это один день. Подпишитесь, поставьте лайк этому видео и оставьте свой комментарий. Заранее спасибо и начинаем. Турция заявила, что системы противовоздушной и противоракетной обороны НАТО перехватили и уничтожили баллистическую ракету, выпущенную из Ирана. В Минобороны Турции подчеркнули, что страна готова обеспечить безопасность своей территории и оставляет за собой право ответить на любые враждебные действия. Также Анкара призвала все стороны воздержаться от шагов, которые могут привести к дальнейшей эскалации конфликта. Баллистическая ракета, выпущенная из Ирана и прошедшая через воздушное пространство Ирака и Сирии, перед тем, как направиться в сторону воздушного пространства Турции, была оперативно перехвачена и уничтожена элементами противовоздушной и противоракетной обороны НАТО, размещенными в Восточном Средиземноморье. Фрагмент ракеты, упавший в районе Дёртьёл, провинции Хатай, был идентифицирован как часть ракеты системы ПВО, которая перехватила угрозу в воздухе. В результате инцидента погибших и пострадавших нет. Наша решимость и возможности по обеспечению безопасности нашей страны и наших граждан находятся на самом высоком уровне. Хотя Турция поддерживает региональную стабильность и мир, она способна обеспечить безопасность своей территории и граждан, независимо от источника или происхождения угрозы. Все необходимые меры для защиты нашей территории и воздушного пространства будут приниматься решительно и без колебаний. Мы напоминаем всем, что оставляем за собой право ответить на любые враждебные действия против нашей страны. Мы предупреждаем все стороны воздерживаться от действий, которые могут еще больше обострить конфликты в регионе. В этом контексте мы продолжим консультации с НАТО и другими нашими союзниками. Министр войны США Пит Хексет заявил, что Соединенные Штаты побеждают в войне против Ирана и что американские военные могут вести боевые действия столько, сколько потребуется. Мы всего 4 дня в этой операции, и результаты уже невероятные. По-настоящему исторически. Только Соединенные Штаты Америки могли возглавить это, только мы. Но когда к этому добавляются силы обороны Израиля, чрезвычайно мощная военная сила, их сочетание означает полное разрушение для наших радикальных исламистских иранских противников. Они обречены, и они это знают. Или, по крайней мере, скоро узнают. Америка побеждает решительно, сокрушительно и без пощады. По прямому приказу президента Трампа Министерство обороны начало эту операцию ранним утром в субботу, всего 4 дня назад. Это означает, что нужно помнить 2 вещи. Во-первых, мы всего лишь 4 дня в этой операции. Показатели меняются, пыль оседает, и прибывают новые силы. Все еще очень рано, и, как сказал президент Трамп, мы потратим столько времени, сколько потребуется, чтобы убедиться, что мы добьемся успеха. 5-й день войны на Ближнем Востоке. В разных районах Израиля и в Иерусалиме звучат сирены воздушной тревоги. Иран запускает ракеты по территории страны. Над городом работают системы ПВО, в небе видны перехваты. По данным экстренных служб, сообщений о пострадавших пока нет. В самом Тегеране последствия израильских ударов. Повреждены здания, автомобили, на улицах разбирают завалы. Очевидцы также публикуют кадры густого дыма над западной частью иранской столицы. Израильские военные заявляют, что продолжают наносить удары по целям по всему Ирану. Боевые действия расширяются и на север. На границе Израиля и Ливана видны столбы дыма, слышны взрывы. Поддерживаемая Ираном группировка Хезболла запускает ракеты по Израилю, а израильская армия отвечает авиаударами. Новые удары приходятся по южным пригородам Бейрута. Израиль предупреждает жителей нескольких деревень о необходимости эвакуации и заявляет, что атакуют объекты Хезболлы. По данным ливанского Минздрава, в результате последних ударов погибли десятки человек. На этом фоне в столице Саудовской Аравии жизнь продолжается почти в обычном ритме. На рынках готовятся к Рамадану, магазины открыты. А вот в Бахрейне последствия атак иранских беспилотников. Некоторые здания в Манаме получили повреждения после пожаров. Дым 2-й день поднимается и над нефтяной промышленной зоной Фуджейры в Объединенных Арабских Эмиратах. После пожара в порту заправка судов замедлилась. Источники также сообщают о новом ударе по нефтяному комплексу Сауди Арамко в Рас-Тануре.
одному из крупнейших экспортных терминалов региона. Обломки ракет находят и в Сирии. Недалеко от города Камышлы ракета упала в открытом поле. Местные жители говорят, что утром услышали взрыв и увидели ракету, которая упала на землю. По словам очевидцев, никто не пострадал. Кто именно выпустил ракету, пока неизвестно. Боевые действия уже затронули несколько стран Ближнего Востока. На фоне угрозы дальнейшей эскалации растут цены на нефть, а судоходство через Ормузский пролив практически остановилось. Армия Израиля заявила, что истребитель F-35 впервые в мире сбил пилотируемый боевой самолет. По данным военных, иранский учебно-боевой самолет Як-130 был уничтожен в небе над Тегераном во время операции против Ирана. Стоит отметить, что передача этих машин России началась в 2023 году. Иран готовил летчиков именно для боевого применения этих самолетов, для перехвата и сбития дронов. Сегодня мы завершим первые 100 часов операции «Ревущий лев», и вместе с этим завершится начальный этап операции. Этап, который включал ликвидацию большей части руководства режима, достижение господства в воздухе над небом Ирана, а также дестабилизацию и удары по большинству ключевых систем режима. Немного ранее истребитель F-35 сбил иранский истребитель в небе Ирана над Тегераном. Это первое в мире уничтожение пилотируемого истребителя другим истребителем F-35. В течение ночи террористическая организация Хезболла продолжила попытки нанести вред безопасности граждан Израиля и запустила ракеты по территории государства. Мы продолжаем усиливать удары по Хезболле и заставлять ее платить высокую цену за решение поддержать иранский режим. После 100 часов боевых действий армия обороны Израиля продолжает движение вперед. Мы начали мощно и продолжаем действовать мощно. Мы действуем согласно организованному плану ведения боевых действий в тесной координации и сотрудничестве с армией США. У нас еще много целей и задач. В ближайшие дни мы продолжим этапы операции, усилим удары по системам режима и будем продолжать уничтожать его возможности до тех пор, пока экзистенциальные угрозы государству Израиль не будут устранены. Израиль стягивает артиллерию и войска к границе с Ливаном. На позициях у пограничной стены развернуты орудия и работают расчеты армии. Обострение происходит на фоне конфликта Израиля и Ирана, который продолжается уже 5-й день. С начала недели ливанская Хезболла запускает по Израилю ракеты и беспилотники. В ответ израильская армия наносит авиаудары по объектам на территории Ливана и усиливает группировку у границы. Подобные масштабные развертывания техники здесь происходили во время войны Израиля и Хезболлы в 2006 году, а также в период последних приграничных столкновений. Сейчас военные готовятся к возможному расширению боевых действий на северном направлении. У берегов Шри-Ланки затонул иранский военный корабль. Речь идет о фрегате «Айрис Дэна», который возвращался в Иран после международных учений в Индии. На борту было около 180 моряков. По данным американских чиновников, корабль атаковала подводная лодка США. Удар произошел примерно в 40 морских милях от города Гале в международных водах Индийского океана. После атаки судно подало сигнал бедствия, но вскоре исчезло с радаров. На поверхности осталась только нефтяная пленка. Военно-морские силы Шри-Ланки начали спасательную операцию. Из воды подняли 32 моряка. Их доставили в больницу. При этом более 100 членов экипажа остаются пропавшими, несколько тел уже нашли в море. Также сообщается, что корвет корпуса стражей Исламской революции «Айрис Шахид Саяд Ширази» оказался под ударом американской авиации в порту Бандар-Аббас на берегу Персидского залива. В сети появились кадры, на которых корабль класса Сулеймани горит у причала. Этот тип катамаранных корветов считается одним из самых современных в составе флота КС-ИР и способен нести ракеты и вертолет. Параллельно еще один морской инцидент произошел уже в Средиземном море. Россия заявила, что ее газовоз «Арктик Метагаз» был атакован беспилотниками недалеко от территориальных вод Мальты. По версии российского Минтранса, по судну ударили морские дроны, после чего на борту начался пожар, и корабль получил серьезные повреждения. Москва обвинила в атаке Украину и назвала произошедшее террористическим актом. Сообщается, что все 30 членов экипажа, граждане России, были спасены при участии мальтийских и российских служб. При этом доказательств того, кто именно атаковал судно, пока не представлено, а украинская сторона официально ситуацию не комментировала. В Дубае после отражения иранской атаки нашли обломки беспилотника с российской маркировкой «Герань-2». Дрон был сбит системой ПВО Объединенных Арабских Эмиратов в конце февраля во время массированного запуска ракет и беспилотников. «Герань-2» — российская версия иранского дрона «Камикадзе» «Шахед-136». Такие аппараты Россия регулярно применяет для ударов по территории Украины. Специалисты изучают обломки, чтобы подтвердить происхождение беспилотника и установить, как он оказался среди дронов, использованных в атаке. По данным CNN, Центральное разведывательное управление США рассматривает возможность открыть новый фронт давления на Иран. Источники телеканала утверждают, администрация Дональда Трампа
ведет переговоры с лидерами курдских формирований в Ираке и представителями иранской оппозиции о возможных поставках оружия. Согласно обсуждаемому плану, курдские отряды могут начать атаки на позиции иранских сил безопасности на западной границе страны. Предполагается, что такие действия заставят Тегеран перебросить часть армии в приграничные районы и ослабит контроль над крупными городами. В Вашингтоне рассчитывают, что это создаст условия для новых протестов внутри Ирана и усилит давление на власти. Однако американская разведка предупреждает, курдские силы сильны на локальном уровне, но их ресурсов может не хватить для масштабного восстания против иранского режима. Пока окончательное решение о поддержке курдских групп не принято. Но, по словам источников, обсуждение продолжается, и возможное открытие Второго фронта может серьезно изменить ситуацию в регионе. В иракском городе Наджаф прошла символическая похоронная процессия по верховному лидеру Ирана Али Хаминеи. Сотни людей вышли на улицы с иранскими флагами, портретами Хаминеи и флагами Хезболлы. Они несли символический гроб и прошли с ним к святыне имама Али. Это символические похороны, которые мы считаем осуждением сил тирании, империализма и американцев, чтобы они увидели. Даже если вы его убили, он остается в наших сердцах и нашей совести. Эти похороны — заноза в их глазах. Смерть иранского лидера в результате ударов США и Израиля в выходные вызвала сильный резонанс в Иране и среди шиитских общин в регионе. На Ближнем Востоке усиливаются опасения, что конфликт может привести к новой волне напряжения. В Мадриде ответили на резкие слова Дональда Трампа. В испанском правительстве напомнили, что торговлю с США регулирует не отдельная страна, а весь Евросоюз. А значит, Мадрид не может вести такие переговоры напрямую, и тем более решать их в одиночку. Испанские власти также подчеркнули, страна сама определяет, участвовать ли ей в военных операциях и обязана учитывать международное право. Так Мадрид отреагировал на заявление президента США. Дональд Трамп назвал Испанию ужасным союзником и пригрозил полностью прекратить торговлю с ней. Причиной стала позиция Испании по военному вопросу. По данным испанских СМИ, Мадрид отказался разрешить использование американских баз Рота и Марон для операции против Ирана. Трамп также раскритиковал Испанию за оборонные расходы. По его словам, союзники по НАТО должны тратить на оборону до 5% ВВП. И Испания, как он заявил, далека от этого уровня. Эксперты отмечают, даже если Вашингтон захочет ограничить торговлю, сделать это быстро не получится. Торговые отношения США выстроены прежде всего с Евросоюзом, а не с отдельными странами. Поэтому любой такой шаг может привести к новому спору уже между США и ЕС. Мы должны извлечь уроки из истории и не можем играть в русскую рулетку с судьбой миллионов людей. Державы, вовлеченные в этот конфликт, должны немедленно прекратить боевые действия и приверженно заняться диалогом и дипломатией. И все остальные должны действовать последовательно, защищая те же ценности, которые мы защищаем, когда говорим об Украине, Газе, Венесуэле или Гренландии. Потому что вопрос не в том, поддерживаем ли мы аятолла. Никто их не поддерживает. Конечно, не испанский народ и, разумеется, не испанское правительство. Вопрос в том, на стороне ли мы международного права и, следовательно, мира. То, что мы знаем наверняка. Война с Ираном не приведет к более справедливому международному порядку, и она не приведет к росту заработных плат, лучшим государственным услугам или более здоровой окружающей среде. Напротив, на данный момент мы можем ожидать большей экономической неопределенности, роста цен на нефть и также на газ. Именно поэтому мы в Испании выступаем против этой катастрофы. Правительство существует для того, чтобы улучшать жизнь людей, предлагать решение проблем, а не делать жизнь людей хуже. И абсолютно недопустимо, чтобы те лидеры, которые не способны выполнить эту миссию, использовали дым войны, чтобы скрыть свой провал. И заодно, чтобы наполнить карманы немногих, тех самых привычных выгодополучателей. Единственные, кто выигрывает, когда мир перестает строить больницы и начинает строить ракеты. Мы будем сотрудничать, как делали всегда, со всеми странами региона, которые выступают за мир. И соблюдение международного права — это две стороны одной медали, поддерживая их дипломатическими ресурсами и любыми материальными ресурсами, которые могут потребоваться. Мы будем работать с нашими европейскими союзниками над координированным ответом, который может оказаться действительно эффективным. Во-первых, нет разрушению международного права, которое защищает всех нас, особенно самых беззащитных, гражданское население. Во-вторых, нет допущению того, что мир может решать свои проблемы только посредством вооруженных конфликтов и бомбардировок. И, наконец, нет повторению ошибок прошлого. Одним словом, позицию испанского правительства можно выразить двумя словами. Нет войне. Правильное слово «требовать», потому что Испания является полноправным членом Европейского Союза, НАТО и международного сообщества. И потому что этот кризис также затрагивает нас, европейцев, и, следовательно, испанцев. Поэтому мы должны требовать решения от Соединенных Штатов, Ирана и Израиля, чтобы они остановились, пока не стало слишком поздно.
Поэтому мы не будем соучастниками того, что плохо для мира и что противоречит нашим ценностям и интересам, только потому, что можем опасаться чьих-то репрессий, потому что мы полностью уверены в экономической, институциональной и, я бы сказал, моральной силе нашей страны. И потому что в такие моменты мы чувствуем еще большую гордость за то, что мы испанцы. Действия США и Израиля на Ближнем Востоке, по всей видимости, несовместимы с международным правом. Такую позицию высказал премьер-министр Канады Марк Карни. Также он заявил, что Канада не была заранее уведомлена об ударах и ее не просили участвовать в операции. На первый взгляд кажется, что эти действия несовместимы с международным правом. И первое, что я скажу по этому поводу, США и Израиль должны сами обосновать свою позицию, соответствуют ли эти действия международному праву. Окончательное решение должны принимать люди более компетентные, чем я. Я не юрист и тем более не специалист по международному праву. Спор в Конгрессе США разгорелся из-за военной операции против Ирана. Республиканцы во главе со спикером Палаты представителей Майком Джонсоном поддержали решение президента Дональда Трампа, заявив, что удары направлены на уничтожение ракетных возможностей Ирана и проводятся в рамках полномочий президента. Демократы, в свою очередь, требуют вынести вопрос на голосование и заявляют, что право объявлять войну по Конституции принадлежит Конгрессу. Некоторые республиканцы также предупреждают, если операция затянется, у законодателей могут появиться серьезные вопросы о ее целях и последствиях. Наращивание их ракет было настолько важным и серьезным, что президент Соединенных Штатов, этот президент, решил, что угроза достаточно велика, чтобы мы должны были действовать. У нас было узкое и уникальное окно возможностей для действий. И если бы оно закрылось, нам было бы гораздо труднее выполнить миссию. Миссия очень проста. Она состоит из двух частей. Уничтожить их способность запускать баллистические ракеты и производить баллистические ракеты, а также ослабить их военно-морские силы. Вот и все. Именно это мы делаем. Операция ограничена по масштабу. Она никоим образом не нарушает закон. Президент полностью действует в рамках своих конституционных полномочий, и это полностью соответствует практике предыдущих президентов как минимум на протяжении 4 десятилетий. В этом нет никаких сомнений. У демократов тоже никогда не было вопросов по этому поводу, когда президенты-демократы использовали эти полномочия. Идея о том, что несколько коллег пытаются сейчас вынести на голосование резолюцию о военных полномочиях, опасна. Представьте ситуацию, в которой Конгресс проголосует и скажет главнокомандующему, что ему больше нельзя завершать эту миссию. Это было бы очень опасно. Вы видите, что Иран почти без разбора обстреливает цели. Они пытаются запугать Америку. Они пытаются проверить нашу решимость. И идея о том, что некоторые члены этого законодательного органа готовы подыгрывать этому, играет прямо на руку врагу. И я считаю это постыдным. Я действительно считаю, что у нас есть голоса, чтобы отклонить эту инициативу. Я очень надеюсь, что так и будет, потому что у нас сейчас много военнослужащих в зоне риска. И баланс всей ситуации сейчас висит на волоске. До сих пор операция была очень эффективной, ее нужно завершить. Нам не нужно, чтобы Конгресс этому мешал. Я хочу напрямую ответить на слова спикера, сказанные прессе, о том, что Конгресс должен держаться в стороне. Мой ответ. Господин спикер, вы читали Конституцию Соединенных Штатов, потому что Конституция США ясно говорит, что право объявлять войну принадлежит Конгрессу. И совершенно очевидно, что эта администрация не представила убедительных аргументов, почему США должны объявлять войну Ирану и почему она задействовала военные ресурсы без одобрения Конгресса. Все знают, что на Ближнем Востоке не будет ни процветания, ни мира, если у Ирана появится ядерное оружие. Я посмотрю, как сформулирован этот документ. У меня еще не было возможности внимательно его изучить, пока я буду голосовать против. Но если это продлится дольше нескольких недель, у меня будет гораздо больше опасений. Сейчас я доверяю информации, которую услышала на закрытом брифинге. Я чувствую уверенность. Но если это продлится дольше, чем мы предполагаем, тогда это уже будет совсем другой разговор. О цели, намерениях, стоимости, успехах и так далее. Но сейчас я считаю, что еще слишком рано. Президент Трамп, и позвольте мне ясно сказать, президент Трамп действует в соответствии с резолюцией о военных полномочиях 1973 года. Начну с простого. Если вы не планируете, вы планируете провал. Планов нет. Что будет дальше? Плана нет.
Что было запланировано для того, чтобы вывести американцев, которые все еще там находятся? Плана нет. Мы не извлекли уроки из прошлого. Россия обвинила США и Израиль в эскалации конфликта вокруг Ирана и заявила, что так называемая «иранская угроза» использовалась как предлог для попытки смены власти в стране. В МИД России также потребовали обеспечить безопасность российских дипломатических миссий в Иране после сообщения о ракетных ударах рядом с посольством. Идет разрастание беспрецедентной эскалации напряженности в регионе. Настало следствие неспровоцированного, подчеркну, нападения США и Израиля на Иран. Россия самым решительным образом осудила очередную опасную авантюру американо-израильского тандема против Исламской Республики. Подлое убийство главы иранского государства аятоллы Али Хамини и ряда представителей высшего военно-политического руководства этой страны. Нет никаких сомнений, что мнимая, как многократно на протяжении многих лет заявлялась, придуманная иранская угроза была лишь предлогом для реализации давно вынашивавшегося плана по насильственному свержению конституционного, подчеркну, строя в неугодном Вашингтону и Тель-Авиву суверенном государстве, опять же, подчеркну, члене Организации Объединенных Наций. А возобновленный переговорный процесс стал операцией прикрытия. Нынешние призывы западных стран к иранцам, вы же видите, читаете, как они там говорят, брать власть в свои руки. Я повторю еще раз то, что, наверное, все знают и так. Вообще-то это грубое вмешательство во внутренние дела суверенных государств. Но тем более цинично и бесчеловечно слышать призыв к иранцам брать, как говорит Запад, власть в свои руки, когда Запад же эти руки в прямом смысле иранцам и отрывает. Особую опасность представляют ракето-бомбовые удары, которые наносятся в непосредственной близости от наших представительств. Как вы знаете, 2 марта ракеты взрывались в радиусе полукилометра от посольства и торгпредства. Мы требуем исключения подобных вопиющих инцидентов и обеспечения гарантий безопасности наших загранучреждений, а также других гражданских объектов, где работают наши специалисты. Об их местоположении Вашингтон и Тель-Авив официально уведомлены. Российскую элиту срочно вывозят с Ближнего Востока частными самолетами. По данным СМИ, с 2 марта из Омана и Объединенных Арабских Эмиратов в Москву вылетели как минимум 11 бизнес-джетов с российской регистрацией. Некоторые из них специально прилетели в регион, чтобы забрать пассажиров. Среди задействованных самолетов – борта, которыми пользовались семьи российских чиновников и олигархов. В операции также участвовал самолет Роскосмоса, где билет мог стоить до 20 тысяч евро. Этот борт также известен как самолет Януковича. Эвакуация происходит на фоне резкого обострения конфликта вокруг Ирана и ударов США и Израиля по иранской территории. Словакия прекращает контракт на экстренные поставки электроэнергии Украине. Об этом заявил премьер-министр Роберт Фицо. По его словам, поставки уже были остановлены на прошлой неделе, а теперь соглашение между словацким оператором энергосетей и украинской стороной будет полностью расторгнуто. Фицо также допустил, что Братислава может присоединиться к Венгрии и заблокировать крупный кредит Евросоюза для Киева на фоне спора вокруг нефтепровода «Дружба». И сегодня контракт окончательно прекращается, потому что с момента, как мы объявили об этом на прошлой неделе, в Украину не было отправлено ни одной экстренной поставки. Теперь соответствующий контракт на экстренные поставки электроэнергии между СЭПС и соответствующей украинской компанией также будет расторгнут. Это первый шаг, и мы будем рассматривать, что произойдет дальше. Президент Зеленский будет давить на нас так сильно, что мы присоединимся к Венгрии в блокировании кредита на 90 миллиардов евро. Ну что ж, президент Зеленский, испытывайте наше терпение. Мы понимаем, что у вас трудная работа, президент Зеленский, но вы не будете наносить ущерб национальным экономическим интересам Словакии. Даже на месте встречи, повторяю, если позиция Словакии с Европейской комиссией или позиция Венгрии, Словакии и Европейской комиссии не будет согласована, эта встреча бессмысленна. Потому что президент Зеленский явно не хочет позволить нефти проходить через территорию. Он демонстративно совершенно не заинтересован в том, чтобы нефть поступала на территорию Европейского Союза.